Мы продолжаем цикл общественно-политических программ мнения. И в студии сегодня у нас присутствует Вашинский Вадим Борисович, глава консультационно-экспертного совета. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите нам о деятельности совета, который был создан при в УМВС в Кировогорского области. Да, это дело хорошее. Был создан такой консультативно-экспертный совет. Был создан совершенно недавно, хотя это, можно сказать формирование такой или совет был уже при ОБЛУВД, при той власти, будем так говорить, но он фактически не работал. Вот. Ну, мы решили реанимировать его. Вот. И приказом руководителя ОБЛУВД Виктора Ивановича Мальховским 14 апреля 2015 года был такой совет создан, вот он уже больше месяца работает. Мы провели несколько организационных собраний, вот, выработали там Тенденцию выработали план. Само назначение этого совета оно заключается в его названии. Это консультивно-экспертный совет при УВД по формированию и реализации государственной политики в сфере борьбы с организованной преступностью, охране значит, порядка вот, и защите прав и свобод человека. Поэтому вот, вот всем этим мы будем заниматься. Сам состав этого совета состоит из представителей общественности, это что я представляю, это значит у нас громадское формование, громадское объединение правозахисных экзапартизия. Вот я общественник туда вошел. Есть там у нас адвокаты, есть юристы, люди, которые. Церковной конфессии, вот, ветераны э, МВД. Поэтому я так считаю, что это специалисты, которые, собственно говоря, и собрались для того, чтобы помочь вот, в реформировании милиции, вот, изменении каких-то к лучшему, вот, для того, чтобы э, те программы, которые сейчас нам сюда приходят уже с Верховной Рады, что мы смогли бы их изучить, понять, вот, насколько это будет лучше для людей. Ну и соответственно у нас мы такой перебрасываем мостик между общественностью и милицией, и, соответственно, мы будем работать и расширять. И главное, чтобы это было прозрачно для людей, чтобы они видели, что да, милиция должна изменяться. Потому что на сегодняшний день, к сожалению, у нас 3-5% доверия народа к милиции. Поэтому вот мы как раз и, наверное, и собрались, и создались для того, чтобы... Вот это доверие, процентное отношение, увеличить. Вот. Поэтому, ну что ж, будем работать, будем помогать милиции. Какие практические шаги или действия были сделаны Советом уже на сегодня? Ну, так как мы существуем всего месяц, месяц мы провели несколько собраний своих. Они организационного плана. Мы выработали свой устав, познакомились. Вот. Ну, а с другой стороны, сделали, конечно, первые шаги. Это в плане того, что, допустим, даже вот это, которое недавно было происшествие у нас на День Победы, вот, когда ну, оно немножко резонансное получилось. Почему? Потому что были затронуты там журналисты. Вот. И работники милиции, ну, если кто следит за этим делом, то работник милиции... Ну, по его словам, он этого не совершал, а по словам журналиста, он там произнес некоторые фразы, которые показались народу, что это э, высказывание не лечит, э, как говорится, тем людям, которые в погонах. Поэтому мы взялись за это, и сейчас вот мне совет поручил, и я сейчас провожу это расследование. Я встречался с этим работником милиции, он мне рассказал одну версию этого, я встречался с этим журналистом, вот. он сказал, что да, действительно так было. Ну и, в принципе, следующий, следующая встреча, это будет точная ставка между ними. Вот. вот мы, конечно, выясним, а как на самом деле. Расскажите, в чем заключается польза консультационного экспертного совета, и как обычный гражданин Запорожец сможет обратиться к вам за помощью, и вот, на каких условиях? Ну, польза, наверное, будет зависеть от нашей работы, если мы будем относиться к этому с должным вниманием и с должным пониманием людей поэтому конечно от этого будет польза вот. а обратиться очень легко Матросова 29 это находится в обл. УВД. если письменно обращаться на на этот адрес консультативно экспертная рада при обл. УВД. Матросова 29, нам это письмо передадут вот. проще еще это у нас есть страничка в фейсбуке вот точно -то под таким же адресом вот, поэтому можно туда зайти и оставить там свои пожелания. Вот. Но главное, чтобы у нас была прямая связь с общественностью, конечно, чтобы мы все докладывали общественности о той работе что, что значит, с документами, с административными актами, это прежде всего. Об этом я хотел, конечно, вы меня не спрашиваете, но я хотел об этом сказать. Потому что что побудило, допустим, меня обратиться к Виктору Ивановичу Ольховскому, вот. Я знаю, что этот совет должен был быть. Вот. Он был, допустим, при той власти, которая была до этого, но он фактически не работал. Сейчас я пообещал, что наш совет будет работать, поэтому обратился с тем, чтобы организовать такой совет, потому что как-то я посетил общественный совет об УВД. Сказать, что мне понравилось, не, не понравилось, это мало. Просто я там увидел некоторых людей, которые, ну как это правильно назвать, допустим, у нас прошла революция гидности. Вот. Майдан поднял, будем так говорить, и хороших, и тех людей, которые, можно сказать, как пена отподнялись. И они, конечно, таких людей очень много сейчас в общественных советах любого плана. Но если посмотреть, чем они дышат, и их прошлое. Ну, совершенно недостойны там быть. То есть я бы иллюстрировал вот эти иллюстрационные комитеты, просветил бы их, потому что от этого зависит очень много. Общественность надеется на этих людей, а эти люди, соответственно, ну, будем так говорить, меркантильных таких своих, мягко так выражаясь, потому что у некоторых даже криминальное прошлое. Вот, и пришли они туда, соответственно, с определенной целью. Поэтому вот посмотрев на тот общественный совет, который сегодня при ввд я решил сделать, ну, попросить Виктора Ивановича, чтобы он реанимировал вот этот совет. Вот, и туда вошли люди достойные, конечно, в плане того, что значимые люди и специалисты. И будем, конечно, работать, будем помогать народу. Правильно. А вот из последних событий. Приобрести э, доверие. Э, вот из последних событий, когда будут, э, когда будет реформироваться милиция? Ну как сказать, я не знаю, конечно, уже она просто опаздывает, эта реформа, опаздывает. Люди теряют веру в это, соответственно. Вот. Ну вот, вроде бы первые шаги пошли в Верховной Раде, вроде бы началось это все. Посмотрим, что нам сюда спустят, как говорится по этой вертикали мы ну, будем изучать действительно ли эти э, законы, которые сейчас э, вот выходят э, сверху действительно ли они для людей будет оно работать так чтобы да будет ли оно работать и станет ли людям от этого лучше и легче как вы да. считаете станет ли милиция если вот эти законы вступят в силу и если они будут действительно работать станет ли милиция более открытой для общества ну Надеюсь. Надеюсь, что станет, но это процесс, конечно, длительный. Это ментальный процесс, это наше воспитание и культуры. Как, допустим, человека, который был вот в такой среде, и он... Э, это же система. Попадающий туда человек, и эта система, если она порочна, она его из-за из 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 выражения или выплюнет, вот, или она его сделает таким, как она сама, эта система есть. Она порочная, поэтому ее нужно менять. Допустим, в Грузии поменяли там, я не знаю насколько, на 90% состав значит, этих силовых структур. Ну, я думаю, что у нас, естественно, должен очень быть строгий отбор таких людей. Вот, потому что они непосредственно работают с народом. Вот, и, конечно, там должны быть люди кристально чистые. Соответственно, они должны понимать... Отлично. Да, они, должны нести ответственность, ну а государство должно заботиться о них. То есть должен быть нормальный соцпакет, нормальная зарплата, чтобы они были самодостаточны, чтобы у них и мыслей не было, допустим, вот, заниматься тем, чем занимались до сегодняшнего дня, допустим. Вот. Но вот самое главное в этом вертикаль, потому что часть этих средств, естественно, она поднималась наверх. Поэтому заставляли даже того же эм, участкового. Заниматься этими нехорошими делами. Не будем говорить сейчас об этом. Просто с надеждой о том, что все равно изменится к лучшему. Мы ждем эти законы, которые к нам идут. Вот. Ну и будем их смотреть, экспертизу над ними проводить. Будем показывать людям. И, естественно, надо поднимать рейтинг милиции. Его же всего лишь там 3-5% и то, мне кажется, что эта милиция так о себе хорошо думает. Вадим Борисович, что вы можете пожелать, как глава консультационного экспертного совета, запорожцам, жителям Запорожья, каждому? Ну, во-первых, счастье и здоровье. Вот. потому что счастье – это такое слово емкое, вот, оно включает сюда все. И тот быт, который мы сейчас сегодня имеем, и то настроение, вот, которое сейчас не очень хорошее в связи с тем, что мы все-таки являемся прифронтовой зоной, и настроение плавает, будем так говорить. Но самое главное, чтобы у нас появилась вера. Вот. Это тем, чем занимается сейчас Конституционный экспертный совет вот, при ОББД. Вера в то, что милиция все-таки возродится. И будет милиция той, которая мы чаем и ждем от нее. Вот, что это действительно люди будут в погонах, но они будут защищать народ. Вот, не будет произвола, который есть, к сожалению. Вот, и доверие к ним повысится. Ну и соответственно появится в людей вера, и она будет защищена. Вот это я желаю запорожцам в этом отношении. А вообще быть спокойными на сегодняшний день. Спокойно воспринимать то, что те реалии, которые есть. И переносить их, естественно, с достоинством. Спасибо вам. Спасибо за интервью. В студии у нас был Вадим Борисович Вашинский, глава консультационного экспертного совета. Спасибо за интервью. И вам спасибо.